рахмет сезге, құрметті достар. Саламат. Бүгін үлкен сұхбат болады. Біз бүгін Қуаныш Тұрдыжан қонағымызды шақырдық. Сол сұхбат бастайық. Қуаныштымын өте. Сәлеметсіз бе, Қуаныш? Қал жағдайыңыз қалай? Жақсы, аман-есен, шүкір. Рахмет. Америкаға Алматыдан жалынды сәлем. Рахмет, Қуаныш. Мы сегодня делаем с вами телемост между Сан-Франциско и Алматой. Очень приятно. Спасибо. Сан-Франциско — это такой вот город очень многолюдный, многочисленный по своему составу. Он после Лос-Анджелеса. Это город в Калифорнии. Лос-Анджелес — это самый большой город в Калифорнии. Вот сейчас там находится Димаш Кудайберген, но, к сожалению, мы не можем с ним связаться. Непонятно по каким обстоятельствам. Я, конечно, не жалуюсь ни в коем случае. Я пробовала такую связь делать с Димашем, но ничего пока не получается. Ну ладно, видимо, у него времени нет. Получится. Да. Поэтому мы, наверное, вот сегодня, наверное, самым лучшим вариантом было бы пообщаться с нашим молодым поколением, с нашим творческим молодым поколением. У нас сегодня на связи Қуаныш. Қуаныш, сколько вам лет и почему все-таки песня «Димаш Мира» прозвучала именно с ваших уст? Ну, мне, получается, сейчас 31 год. Вот. Ну, Димаш Мира, получается, вот видите, я вот интересовался, да, творчеством Димаша, и его песни слушал. Ну, если честно, когда я спал и ходил туда-сюда, работал, и везде ходил, везде у меня в наушниках его песни были. И как бы его песня, получается, меня вдохновляла, и как бы я тоже хотел заниматься вокалом, параллельно развивался. Ну, как бы я как танцор профессиональный, но не смог бросить петь, и поэтому параллельно тоже занимался и продвигался. И вот так получилось, что один композитор с Казахстана, вот его зовут Болат Ашарбаев, и когда я в колледже работал, сейчас тоже работаю, но сейчас мы в отпуске. С сентября начинается урок со студентами так. И там ходил я вот параллельно вот в отделении хореографии преподавал и пел, и он меня заметил, короче, ты почему ходишь, такой голос, такой талант, давай лучше тебе запишем песню про Димаша, я вот сочиню. Я обрадовался и согласился как бы спеть. И он, короче, пригласил к себе и на фортепиано поиграл, и вот как бы рождалась песня, да, о Димаше. И вот так получилось, что я его спел, и всем понравилось. Вот эти фан-клубы Димаша там писали такие хорошие вот эти комментарии, там прям не могу передать. Они все писали, такой вокал, такой прям как бы голос, прям похожи такие. Ну, у людей было хорошие отзывы про меня. И вот так получилось, что я спел эту песню.
Хорошо, я предлагаю вам немножечко расслабиться. Я чувствую, что вы... Да, и у меня переживания, да, я чуть переживаю, тем Ну, более не Алматы, находитесь. Сан-Франциско, вообще небо и земля, поэтому Нет, как бы, абсолютно одинаковые. Мы практически находимся на одинаковой широте. Вы, Алмата, чуть пониже, к экватору мы чуть поближе. Я хочу вам сказать, дорогие друзья, я специально вот так села, чтобы вы видели реально, что я нахожусь в Сан-Франциско, и вы видели, что происходит в дневное время в Сан-Франциско, какие люди ходят, чем они занимаются. Это вот простая улица города Сан-Франциско, называется она Бранан. Вот если вы видите это здание да, Airbnb. Вы знаете, что класс. Airbnb – это, наверное, тот самый проект миллионный, когда вот создали несколько человек, придумали такую альтернативу гостиницам Airbnb. Вот они разрослись, посмотрите, какое огромное здание. Это здание, вы видите только одну часть, на самом деле это здание огромное, оно как квадрат, это только одна часть, занимает большую, значит, площадь этого города. Вот. Это я почему говорю? Это говорю для тех, кто вот как вы, чтобы всегда люди, которые какие-то цели ставят перед собой, они их достигали. Это очень легко. Только нужно работать, как это делает наш Куаныш. Он постоянно работает, он постоянно находится во взаимосвязи с творческими людьми. Вот. Я хотела бы немножечко рассказать о Куаныше. Он, конечно, немножечко такой стеснительный молодой человек. На самом деле у Куаныша есть множество песен в его репертуаре, но наш, как Дирс, в первую очередь, конечно же, для нас ценны песни, которые связаны с Димашем. А когда мы слушаем песни, которые связаны с Димашем, и мы сравниваем его пение с пением других людей, конечно же, мы улавливаем вот эти вот все тончайшие нотки, все тончайшие нюансы в пении человека, который поет песни из репертуара Димаша Кудайбергена. Вот я вам хочу сказать, что у нашего Куаныша пение, оно практически вот очень-очень близко, наверное, к вот таким вот нюансам голосовых данных, в тональности, в звучании, и даже в манере поведения. Я вам сейчас покажу некоторые видео. Вы знаете, что Куаныш, я думаю, что вы, наверное, тот человек, который, не только вы, многие молодые люди сейчас следуют за Димашем, не только как Да. за творческой личностью, но и как за личностью вообще в целом. Что вам нравится в Димаше? Ну, а Димашев, ну, получается, мы же, получается, почти, Конечно. он ровесники, почти ровесники, да, но, как сказать, его воспитание вообще очень хорошее, да. Дедушка, у дедушки, у бабушки он, получается, воспитывался, да, на самом деле. И вот я уважаю его вот этот труд, он сам достиг вот этот, как бы сказать, вершину, да, вот этого звездного часа. И он там трудился и как бы туда ходил, туда, получается, все конкурсы там объездил, и как бы он себя сделал, да, звездой. И вот это такое большое уважение, потому что у него такое воспитание, что даже не могу прям сказать, да, как бы он
молодец вообще. Вы похожи, да, Да, на него по воспитанию? Вы же тоже, наверное, да. были воспитаны бабушками, дедушками в казахских семьях? Ну да, в казахской обычной семье, да, воспитывался, но бабушка, дедушка рано, да, уже скончались, вот поэтому как бы стараемся, да. То есть все это... Мама, мама и папы вот как бы старались воспитывать, да, хорошо. Вот и дальше, получается, с 1 класса я сам в школу ходил, у меня был братишка после меня, я его возил, и за ним смотрел, и как бы я был как бы, ой, даже переживаю, не могу слов сказать. Ну, Старше, одним словом, старше. да, я сам делал, да, с маленьких лет пел и участвовал в школах, в конкурсах, даже везде. И вот так получилось, что я такой был с маленьких лет стеснительный, вот только-только вот смотрю на все разные стороны, продвигаюсь и себя развиваю. И вот были, да, некоторые моменты, что почему ты слушаешь Димаша, почему ты не находишь свой стиль, как бы, почему именно Димаша копируешь. Вот такие слова были в мою сторону, да. И было, да, год я вот, у меня был стресс, и голос даже пропадал. И вот я вот обратно восстановился, и вот как бы продвигаюсь и слушаю. И все равно слушаю Димаша, своего ровесника и молодца. Успешного, как успешного человека, который состоялся, вот, да, сейчас везде выступает, везде дают концерты, вот. Ну, и когда вот песню про Димаша мы записали, я тоже хотел с ним прям встретиться и хотя бы на концерте спеть. Ну, так как не получилось, дай бог, наверное, получится со временем. Знаете, что я хотела бы остановиться на конкурсах, на которых вы М. участвовали. Скажите, пожалуйста, все-таки конкурсы, в которых участвует молодая поросль наша, творческая молодая поросль, она развивает, она стимулирует человека к тому, чтобы иметь высокие, так скажем, какие-то высоты, какие-то, ну, имеет какой-то приоритет у творческого человека. Это так на самом деле? Ну, не скажу, что прям на самом деле так, но которые вот в сфере вот вокала, они вот продвигаются же. Я же просто время потерял. Я так 11 лет в танцам дал, и потом вот отучился, и после вот окончания Академии Жургенова, и дальше я, получается, не смог же бросить петь. И в ансамбле, получается, 3 года протанцевал, и, получается, у меня травма пошла в спине. И дальше я вот решился, что надо дальше петь и не танцевать. Ну, параллельно преподаю, просто в колледже музыкальном студентам преподаю. И вот про конкурс я вот ходил, да, не знаю, даже прям такие большие конкурсы, которые в Алмате вот международные, вот как бы республиканские вот проходил. Но такие прям серьезные я не проходил, потому что я боялся. Я же как профессионал не учился, поэтому у меня был такой, у меня вот передо мной была такая стена, что могу ли я вот сделать вот этот шаг вперед. Друзья мои, большое событие произойдет 4 ноября для поклонников творчества Димаша Кудайбергена и для Дирс. 4 ноября приезжает итальянская группа Чен Пауэлл. За 20 минут до их выступления будет выступать наш любимый Фабио Кассали. Знаете, он приедет с особенным таким чувством трепета, чувством встречи с Дирс, чувством встречи с Казахстаном, с той страной, где живет Димаш Кудайберген. Это будет специальная программа.
В программе будут новые песни Фабио Кастале о Димаше Кудайбергене. Друзья мои, 4 ноября в 8 часов вечера, Дворец Республики. Могу ли я, значит, участвовать в конкурсах, да? Сейчас, Если у меня нет музыкального образования, вы это имеете в виду? да, вот это мне мешало каждый год, каждый лет. Вот я вот думал. И вот так получилось, что в этом году уже в Алмате же проходила Азия Даусы. Вот, возобновили вот этот конкурс обратно. И хотел туда как бы заявку отправить. Оказывается, там до 30 лет участники там участвуют. И вот так получилось, что я не смог. И хотя бы на гала-концерте выступил. Вот. Некоторые люди, вот, получается, помогли, да, как бы, как, как сказать даже. В вашем творческом развитии, да, помогли в том, чтобы вы Да, смогли выступить и показать на сцене, да. на Вот большом. это мне помогло. Мгм. Я хотела бы с вами поспорить по поводу образования вашего музыкального. Я помню, есть такой певец, его имя Адам, если вы помните, Да, да. он участвовал в конкурсе, в белорусском конкурсе. Напомните мне название? «Славянский базар». Да, Славянский базар, да. Музыкального образования, он сам говорит, что он просто человек, который вышел из того, что он пел где? Караоке. И потом его кто-то заметил и пригласил на этот конкурс. А почему вы не вспоминаете такие факты, когда вы хотите что-то делать в своей жизни? Вспоминайте, пожалуйста, анализируйте, смотрите интернет, просматривайте информацию больше о тех людях, которые являются конкурсантами в таких больших концертах. И тоже выступайте. Пусть это не будет для вас препятствием к выступлению, к подаче заявок и так далее. Следующий момент. Вы говорите, что вы получили травму, как психологическую, ну, я имею в виду моральную Да. травму, тем, что кто-то написал вам, что вы вообще не похожи на Димаша. Дорогие друзья, дорогие Дирс, я вас прошу, быть очень тонкими в этом вопросе, быть очень чувствительными и не писать нашим творческим талантам, нашей творческой молодежи такие вещи. Пожалуйста, будьте корректными. Молодой человек, видите, аж год он не мог выйти из этого состояния. Поэтому мы будем всячески поддерживать вас. Мы извиняемся. Я извиняюсь от лица Дирс. Кто это сделал? Может быть, это был не Дирс, может быть, это был кто-то. Нет, это вот, да, люди, которые были, да, вот в комментариях. А вот со стороны Дирс очень теплые слова, вот эти к поддержке, вот эти как бы все хорошие слова были от лиц, да, от фан-клуба Димаша. И я благодарю за эти слова, за эту большую поддержку. И вот сейчас, дай бог, все нормально, все хорошо, продвигаюсь и как бы мотивирую себя и двигаюсь. Вот. Я уверена, Хуан, что это даже не Дирс писали, а кто-то совершенно посторонний человек, который хотел просто вам испортить настроение. Поэтому, Да. пожалуйста, будьте оптимистом по жизни. Вот как Димаш. А вы думаете, Димаша не критиковали? Ох, как его критиковали. А помните тот самый конкурс, который проходил в Алмате? И кто-то сказал, ну что ты пищишь?
И почему ты вдруг решил поставить эту часть в песню? Она совершенно не подходит. Вот эта тональность, вот этот звук и это пищание, как они сказали, в эту песню. Поэтому, пожалуйста, преодолевайте трудности с высоко поднятой головой, как это делает Димаш, Так, если вы ориентируетесь на этого человека. Продолжаем наше интервью. да, Куаныр, скажите, пожалуйста, вот есть такой конкурс Бахыты-Бала. Знаете об этом конкурсе? да. Кто его организатором является? Ой, точно не знаю даже. А, Бахта Бала? Организатором точно не знаю. Не помню. Бахта Бала. Ну, я знаю, что в Алмате Бахта Бала проходит, да, каждый год. Это Бахта Бала, это не Димаш организует? Да, Если- да, я упоминаю, да. Извините, да, кстати, да, Димаш, да. Вообще про это забыл. Я переживаю, и думаю, Бахта Бала. Только вспомнил, да. а вы не участвовали в детских конкурсах никогда? Нет, в такие серьезные конкурсы я не участвовал, такие частные, вот такие республиканские, как бы международные. Ну, сейчас везде такие конкурсы, поэтому, вот видите, Да. вот я 1 лет, вот только вот начинаю с 30 лет, вот только начинается и продвигается. Но мы вам желаем, чтобы ваше продвижение было скачкообразными такими вот Всего огромного. шагами, да. Но вот я хотела бы вам задать вопрос, почему Димаш? Ну, у него же все-таки он уже известный артист. Он артист не только известный в Казахстане, на постсоветском пространстве, но и во всем мире. Зачем он организовывает такие конкурсы? Для чего это ему нужно? Но мне кажется, он понимает, да, детей, которые сейчас же везде вот эти дети развиваются и тоже хотят стать как Димаша, да, как тоже интересуются творчеством Димаша. Не только мы, да, вот и взрослые люди, не только дети, сейчас вообще пожилые люди тоже слушают Димаша. Даже вот я слышал, что одна девушка заболела, и вот как бы она лечилась песнями Димаша. Вот это вообще космически, вообще бомба. И вот говорю, кто сейчас не слушает Димаша? Везде слушают. Я все еще слушаю, да, когда дома сижу. Вот не вру, сегодня вот лежал с ребенком, ему вот включил музыку, он прям слушает и уснул, и все. Это все понятно, что у Димаша космический голос. Я это признаю. Я вообще уважаю. Вот, Поздравляю поэтому. вас, у вас совершенно, вот буквально на днях родился второй ребенок. Поздравляю. Да. А, Наверное, он будет музыкальным вообще. Я сегодня ему музыку включаю, он слушает прям, когда останавливаю, он обратно просыпается и обратно я вставлю вообще. Это вообще нереально. Оказывается, музыкальный даже. Ну, пусть ваши дети будут музыкальными, потому что музыка, она способствует развитию. Это же не только какое-то звучание звука, это математика, это развивает человека в том, что он интересуется мировой музыкой, да. Вот я опять вернусь к конкурсу. Да. Да, Бахтабала. Вот смотрите, почему организует он такие конкурсы, потому что я думаю, что сейчас весь мир, да, вот как бы дети, не только дети, я вот говорил, да, интересуются его творчеством, и как бы он, я думаю, что он поддерживает детей, вот молодых конкурсантов. Ну, наверное, в будущем он тоже будет поддерживать и делать еще больше вот этих конкурсов, да, и это помощь детям, чтобы развиваться дальше, идти, и
ну, как бы выйти на большую сцену. Это помощь со стороны Димаша, я так думаю. Да? Поддержка, да? Да, это мощная поддержка, конечно. Может, Получается, поддержка, да. дети, которые выходят из-под крыла этого конкурса, они потом идут в дальнейшем другие конкурсы и имеют уже более такие призовые места. Ну, например, я вам хочу сказать, что конкурс Бахатыбала уже сейчас имеет мировое значение, и туда едут дети с разных стран. Они едут не просто так, что вот он международного, мирового значения этот конкурс, они едут прежде всего для того, чтобы иметь общение с Димашем, потому что они знают, что он является организатором этого конкурса. Они наслышаны Да. просто так о Димаше. Они едут именно на этот конкурс, именно соприкоснуться с творчеством Димаша, показать ему свое творчество, продемонстрировать. И чтобы Димаш мог где-то подкорректировать, может быть, а потом, может быть, и в дальнейшем как-то поддерживать их. Вот как это произошло с известной певицей сейчас уже, которая в конкурсе «Славянский базар» выиграла. Она является как бы Рухия, Димаша Кудайбергена Рухия, да? вот Рухия, мы знакомы, я вот хотел сказать про нее. Вот когда вот я учился в колледже, интересная вот ситуация была. В 2010 году уже я поступил в колледж, и потом когда хореографический вокальный конкурс был в Талдыкургане. Я туда решился поехать и как певец, и как танцор. И там я участвовал как вокалист, и там, получается, участвовал тоже Рухия Байдукенова. И вот на одном конкурсе мы выступали, и потом через несколько лет мы вот в Талдыкургане на большой сцене еще раз встретились. Да? У меня есть фото, я сейчас не могу показать, но на другом телефоне. И вот я ей говорю: вы помните меня, я тоже выступал. Вот видите, вот какая встреча, получается, земля круглая. Да, я вас помню, она сразу поговорила со мной. И вот так вспомнили вот эти годы. Вот я с Рухуей тоже в одной сцене выступал когда-то. Ну и как Вот. у вас созвучны ваши голоса? Если учитывать, что вы поете как Димаш, она-то все-таки ученица Димаша, созвучны Ну, ваши голоса? Какую песню вы исполняли? ну, когда я вот там я исполнял не такую-то прям важную песню, да, там он Алтакы спел, и потом какую-то попури, не помню. Она там уже тогда уже развивалась, на все конкурсы ходила. И вот эти лирические, хорошие такие вокальные данные показала. И вот после этого конкурса мы не виделись вообще. И вот мне через несколько лет, когда я вот в ансамбле танцевал, в Талдыкургане какой-то концерт был, и там я танцую, я же танцором ходил. И она пришла выступать. Я ее увидел и сказал: Рухия, здравствуйте, вы помните меня? Она там прям отзывчиво сказала, что да, я помню. Я вообще это нереально. Через несколько лет я вот с вами встретился. Вообще удивился. И потом уже как бы в Инстаграме я смотрю ее вот эти сторисы. Ну, она молодец. Когда на Славянском базаре выступала, вообще классно спела. Прям вот этот свист показала. Ну, все вокальные данные у нее вообще классно, шикарные. Да, но для того, чтобы показывать этот свист, как вы сказали, и все вокальные данные, надо много работать, это правда? Да, да, над собой надо работать. Прям точнее надо работать каждый день. Когда спишь, встаешь, уже встал, уже ты должен сделать этот свист с утра. Как бы так. Да, двигаться А сюда, вы сюда. умеете это делать? Вы можете сейчас это Ну, продемонстрировать? свист я не могу показать, но просто могу. Ну, сейчас у нас ночь, все спят, поэтому я вот выхожу, рискую. Вот в эфир вышел. Как бы не хотел вас как бы подвести, поэтому, ну, могу спеть песню и вот куплет. Хорошо. Ну, какую песню вам спеть? Ну, конечно же, из репертуара Димаша Кудайбергена, казахскую народную какую-нибудь. Ну, давайте «Махаббат Бермаган» я спою. Ну, это не казахская народная, это уже современная песня, но все равно она нам очень нравится. Вот С удовольствием казахскую, послушаем. да? Нет, вот это у А. Махмуд Бермаган, пожалуйста, послушаем. Жан шүте жабырқап мұңайта
Ай қақсап аспандағы, сен мені биіктен сұрайма, тағдырдың баспалдағы. Махаббат бер маған тағдыр, махаббат бер маған. Махаббат бер маған тағдыр, жүректі қозғаған. Жалынды жалынға орап, үзілмей маздаған. Махаббат бер маған тағдыр, махаббат бер маған. Ешқашан ешкім тиешкес болмаған. Замечательно. Примерно. Ваши аплодисменты. Какой красивый голос. Спасибо. Красивый. Да, Бог вас даровал красивым голосом. Очень Спасибо огромное. красиво. У меня такая просьба к вам. Вот вы сейчас видите, да, что я сижу и за окном идет жизнь, как говорится, в дневное время. Вы видите, что на улицах ходят не роботы, что люди простые люди, правда ведь? Да, конечно. Я к чему это говорю? Я постоянно призываю всех моих подписчиков, и не только подписчиков, зрителей моего канала, приехать в Америку, приехать в Сан-Франциско, приехать в какой-то другой город по студенческой визе. И то же самое и вас приглашаю. Все думают, что студенческая виза – это сложная виза, что надо сразу же в вуз поступить, где там нужно сумасшедшие деньги платить. На самом деле это всего лишь $530 в месяц. И еще есть возможность целый год подавать на срочную визу. Представляете? То есть не ждать очередь на туристической визе год, а подаете, и вас уже приглашают через несколько дней. И это в течение 1 года несколько раз вы можете ходить и подавать на студенческую визу. Но единственное, что надо все время платить за интервью, за новое интервью по $185. Представляете? Какое это благо, и какое это, знаете, какое доверие мне, потому что я являюсь официальным агентом языковых школ в Калифорнии, в Америке в целом. Это доверие мне, доверие сделала школа, в которой я училась. Они решили, что я смогу быть их официальным агентом, они мне доверяют, потому что я могу заниматься документами, доверять в документах, доверяют в тех людях, которые подают на эту визу. И на этом доверии складывались отношения с другими школами. То есть она давала рекомендации для других школ, и другие школы точно так же приглашали меня стать официальным агентом других школ. Но да, вы знаете, самая дешевая школа – это в Сан-Диего, $530. Такой прекрасный город. Можно даже сравнить с Алматой. Единственное, только есть океан. Такая красота. Круто. Вы знаете, я вот хотела бы в связи с этим сказать вам, да, Куаныш, какой здесь, в Калифорнии, вообще вот такой воздух музыкальный. Куда ты не пойдешь, везде люди поют. И притом, я имею в виду живая музыка на улицах. Притом люди все очень... Ой. Что-то произошло. Сейчас что-то произошло, видимо, у вас зарядка села. Так вот, я пока продолжу. Так вот, люди настолько музыкальные, да, настолько одаренные. Понятное дело, что Сан-Франциско – это город, самый дорогой город мира. И сюда вас отключили. Так, может, свет. Да, свет. Вот, дорогие друзья, вот смотрите, что творится в Алма-Ате. Вот вы являетесь свидетелем, да? Сейчас только 1:00 ночи у вас, да? Пришел свет. Вот только я хотела покритиковать алматинские власти и сказать, посмотрите, свет отключают, и притом надолго. Ну, хорошо, слава богу, включили. Так вот, вы знаете, настолько... Я говорю, что Сан-Франциско – это самый дорогой город в мире.
И поэтому сюда приезжают. Почему он дорогой? Потому что сюда приезжают самые высочайшего уровня профессионалы. Порой они не могут найти работу, и они стоят на улицах и поют песни, взяв все инструменты. Я продемонстрирую сейчас на видео, где Мгм. я вот, значит, сделала видео с людьми, которые на улице пели. Я почему об этом говорю? Потому что, наверное, и всегда сравниваю с нашими казахстанскими исполнителями, и всегда говорю, ай, все равно им не дотянуть до наших казахстанских исполнителей, до Димаша. Как бы они ни пели прекрасно и великолепно, наши исполнители, наш Димаш Кудайберген, он всегда на высоте. Я так считаю. Благодарю. Вот. Куаныш, какой бы вопрос вы хотели сами себе задать? Я всегда этот вопрос задаю всем тем, с кем я делаю интервью. Ну, у меня вот как бы, ну, надеюсь, я вот мечтаю, да, сходить, вот съездить в Америку, вот как вы говорите. Наверное, тоже спою там. Вот есть мечта такая, да. Прямо на, Если получится, прямо на улице хотите спеть? ну, могу на улице спеть. Это вообще большая возможность. Не в Алмате, а в Америке. Это вообще классно же. Это будет Вот, социальный эксперимент. Да, давайте конечно, попробуем. вот эти песни народные из репертуара Димаша. У нас тоже есть хорошие песни у казахского народа, поэтому тоже люблю петь народные песни, поэтому тоже душа желает. А вы знаете, вот есть, я видела недавно, что в Корее есть один молодой человек, который поет казахские современные песни и традиционные казахские песни. И люди, простой народ в Корее собирается вокруг него, делают видео вместе с ним, выставляют. Он уже довольно-таки знаменитый, популярный. Попробуйте и вы тоже. Вы только мне намекните, когда вы хотите приехать. И мы сделаем Да. с вами такие здесь концерты прямо на улице будем демонстрировать. У меня есть вот такое увлечение, да, помимо вот дополнительно вокал, вот когда я занимаюсь, у меня я демонстрирую вот такой вокал, как бы есть вот мужской вокал и женский вокал. Вот тоже вот как бы у меня, как сказать, я демонстрирую, вот включаю, пою и женскую партию, и мужскую партию. Вот это вообще прикольно. Да, из репертуара, да, из стаи я хочу спеть «Хосни Хорлан». Ну, эту песню я вообще давно люблю. И как спел на сцене большой, и вот на концертах, и вот хочу посвятить вам Америке, да, вот, слушайте, поддерживайте. Бір қыз бар маралдыда қорлығайын. Табиғат берген екен күн мен айын. Мұратқа іздеген жан бәрі жеткен. Дариғай арманым жоқ, не қылайын, ау арман. Хосни Қорлан екеуі туған екен бір анадан. Екеуі туған екен бір анадан. Ну, примерно так. Ну, есть повыше, да, то повыше можно вокализм показать, да, прям чисто народный можно показать. Это получается как по эстрадному я спел, примерно мягче чуть-чуть. Вот. Я Надеюсь, Нам очень понравилось, да. Я напомню нашим зрителям, что вы не можете сейчас петь вокализы, потому что ночь в Алмате, и мы просто разбудим всех соседей. Вы знаете, я хотела бы вам сказать, что вот
большая благодарность вам за то, что вы сейчас подчеркнули, что казахстанцы, алматинцы, ну вообще казахстанцы в целом поддерживают, я имею в виду те, кто живут в Соединенных Штатах Америки, поддерживают также всех казахстанцев, живущих в Казахстане. Поэтому, Спасибо. поэтому не случайно этот канал был создан для того, чтобы поддержать творчество Димаша Кудайбергена здесь, в Америке. Вы знаете, что я вот хотела спросить вас, Куаныш, Да, конечно. говоря о молодежи, говоря о новой творческой молодежи, вот смотря на конкурсы Бахыт-Табала, да, мы видим, что вот ваше поколение, вы очень талантливые люди, вы так можете петь, а сейчас новое поколение молодежи, оно вообще какое-то, ну, просто безграничное в своем творчестве. Это так? На самом деле это так? Да. Да, конечно, я вот, ну, как бы по себе я вот с детства пою же, и как бы развивался, смотрел конкурсы в Казахстане, и вот, но все-таки вот народные песни казахские вообще по душе прям не могу выразить, да, сказать, и что это вообще как бы по современнее, как говорят, кайф, вот, это вообще, казахские песни поются везде, да, ну, есть домбра у нас, самый вот знаменитый вот инструмент у нас, кобыз, домбра. Его тоже как бы без этих песен тоже нельзя, да? Куда-то идешь и куда-то собираешься, и где-то сидишь, и в мероприятиях сидишь, и на тоях. Без них никак. Вот без народных песен никак. Вот моя душа вот в этом самое главное. Вот, ну, как сказать про Бахтабала, ну, сейчас дети очень современные, да, и берут такие, ну, вокальные песни, и как бы там, как бы надо показать вот эти вокальные данные, да, еще есть еще вот эти иностранные песни. Вот это вообще для детей это очень полезно, потому что они не как вокалисты развиваются, как бы будущие профессиональные вокалисты, и вот как сказать, они сами себя вот как бы развивают и параллельно делают для себя такой большой багаж на будущее, чтобы продвигаться по всем стилям, да. У некоторых есть рок-стиль, у некоторых есть как бы, как сказать, э, ну, разные стили, я хотел вот отметить. Вот поэтому дети сейчас самые космические, как сказать, как Димаш. Друзья мои, большое событие произойдет 4 ноября для поклонников творчества Димаша Кудайбергена и для Дирс. 4 ноября приезжает итальянская группа Чен Павел. За 20 минут до их выступления будет выступать наш любимый Фабио Кассали. Знаете, он приедет с особенным таким чувством трепета, чувством встречи с Дирс, чувством встречи с Казахстаном, с той страной, где живет Димаш Кудайберген. Это будет специальная программа. В программе будут новые песни Фабио Кассали о Димаше Кудайбергене. Друзья мои, 4 ноября в 8 часов вечера, Дворец Республики. Продвигайся туда-сюда. Вот. То же самое, мы тоже хотим продвигаться, хоть 31 год, и то есть все еще мечтаем и развиваемся.
Куаныш, какие ваши годы? Вы еще совсем молодой. Я хотела бы подчеркнуть, что Куаныш не просто в разных творческих, не только разнопланово поет. Он может петь рок, он может петь и казахские народные песни, и поп-музыку, но еще и Куаныш прекрасно танцует. Не забывайте, пожалуйста, дорогие друзья, он профессиональный танцор. Вот представляете, он, несмотря на то, что он профессиональный танцор, ну и развивался бы в своих танцах, но Куаныш все равно, он идет за своей мечтой. Вот я хочу это подчеркнуть для нашей молодежи. Он идет за своей мечтой очень четко. Он знает, что у него есть творческие, у него есть голосовые данные, данные от природы. Он не хочет забрасывать, он не хочет губить это, а он развивает это в себе. Мы все вас поддерживаем, Куаныш, дорогой наш Куаныш. Пожалуйста, развивайтесь. Пожалуйста, выходите на большие сцены. Пожалуйста, участвуйте в конкурсах. Мы надеемся, что мы вас увидим в следующем конкурсе «Славянский базар» или что-то еще, какой-то будет конкурс. Скажите, пожалуйста, что бы вы хотели пожелать нашей молодежи творческой, вообще нашей молодежи в целом, исходя из вашего опыта? Как вы все время говорите, мне 31 год, мне 31 год. Хорошо, исходя из вашего опыта, что вы можете пожелать нашей молодежи? Ну, в целом я хочу сказать, что каждая минута, вот как мы вот проживаем, да, каждая минута это вообще как бы ценная. И поэтому хочу сказать молодежи, чтобы с малых лет должны развиваться и ходить по своей мечте, да, и двигаться вперед, вперед, вперед. И как будешь трудиться, и как бы так получится, что вот свои плоды покажут, да, вот. Поэтому не хочу говорить, что сидеть дома и как бы дома не будешь развиваться. Надо даже на другие страны, но можно полететь и учиться, и развиваться. И вот видите, сейчас такое молодежь, что они не сидят на одном месте. Ну, есть, да, некоторые сидят и дома, ну, как бы сотку смотрят, в компьютерах сидят. Это неправильно, я считаю неправильно, потому что... Почему я говорю 31 год? Потому что я вот 31 год почему мечтаю? Потому что я в детстве, наверное, не сделал, да, что я хотел. Поэтому такое время, что сейчас прям космический как бы надо двигаться, да, вперед, вперед и участвовать во всех конкурсах, чтобы не бояться и смело выйти на большие сцены, на большие сцены и за границей даже выступать. Не только в Казахстане, да, за границей. Вот. Самое главное, вот всем желаю, чтобы они развивались быстро, искренне, да, с чистой душой, искренне, да, развивались. И вот желаю всего хорошего, что у всех было все хорошо, и в целом мире все было хорошо, вот не болели никто. Вот мы видели, да, когда был ковид, и мы страдали, сидели все, как бы потеряли... Даже паника была, да? Очень было страшно выходить на улицу. Да, теряли своих родных и близких. И вот это дало мотивацию, и вот как бы да, очень тяжело было. И музыка, наверное, вот нас лечит, да, как бы, и мы по этой ступеньке мы двигаемся, и вот это дает нам шанс двигаться и жить дальше. Куаныш, а что бы вы пожелали своим коллегам, Рухия? Вот, допустим, мы видели ее творческий взлет на конкурсе, опять же, «Славянский базар». Что-то сейчас молчит Рухия. Что случилось? Что случилось с нашим известным певцом Амре? Да, Амре. Да, мы в Журген мы учились, да, параллельно, да. Он на эстрадном вокале учился, я в хореографии учился. Вот параллельно встречались и общались. И как бы вот, ну, он как бы вокалист учился, мы как бы тесно не общались. И вот Тарс на сцене, я увидел его и порадовался, что он так как бы продвинулся и вышел на большую сцену. Но после «Славянского базара», не знаю, как бы он исчез, да. И потом уже появлялся по-маленькому, да. В российском конкурсе «Голос», если вы помните, он участвовал. Да,
Вы знаете, мне кажется, у Амри существует какая-то такое чувство, у него очень хорошее чувство, он не только хороший певец, но у него чувство хорошее, знаете, он очень чувствует современную музыку хорошо, Да, да. он себя еще не показал до конца. Вот что бы вы порекомендовали, что бы вы посоветовали, что бы вы пожелали? Вы тоже, вот, допустим, выиграете какой-то конкурс и остановитесь на этом. Что вы будете делать? Что пожелаете своим коллегам? Я своим коллегам пожелаю всего хорошего, потому что вот вы говорите, что Амри остановился, да, вот на данный момент. Но я ему желаю, чтобы он двигался дальше, дальше. За границей надо ему двигаться и как бы делиться вот этими опытами, да. Есть другие певцы, да, за границей, которые развиваются в современном вокале, современном стиле. Вот ему надо, наверное, съездить и как бы все попробовать. У него вообще все получится. Ну, Насчет допустим, Рухи, конкурс Санремо есть в Италии. Мне кажется, он очень хорошо бы подошел. У него голос такой да, да, классический. Это прямо его конкурс. А что да. случилось? Что случилось? Почему мы ее не видим? Мы не слышим о ней ничего. Вот Рухиё, потом, точнее, не знаю, потому что, ну, у нее, наверное, другие планы. Это же Мэрайя Кэрри. Это же Мэрайя Кэрри. Она в Америке будет очень популярна. Ей только вот здесь где-то начать петь, и все. И творчество Да, будет просто. а, да. Но я это ей передам. Пожалуйста, все мы очень переживаем. Почему ее Да. не видно на сцене? Почему не видно Рухиви Байдукеновой? Почему не видно нашего Амре любимого? Мы его очень любим за его прекрасное исполнение песен. Это просто он просто талантище, Ну, огромный. это вообще с вашей стороны, вот, да, очень большая поддержка, да. Очень огромное спасибо, что вы поддерживаете, да, в Казахстане таких талантов. Это нас вообще радует, во-первых. Вот это не только радует, это мотивирует, да, чтобы идти вперед. Ну, надеюсь, это все будет. Надеюсь, будем двигаться вперед. Это ваш вот, это драгоценные слова, это вообще очень круто. А еще я вспомнила еще одного певца, который выиграл «Славянский базар». Не помню, как его зовут, он поет очень красивым басом. Напомните мне, пожалуйста. Альбек Мадиев, Альбек Мадиев, Альбек был еще. И Первое как место. его? Он пел песню «Озеро надежды». Не Хан Султан? Хан Султана мы тоже помним. «Озеро надежды» пел песню. Надежды. «Озеро надежды». Да-да-да-да-да, не упоминаю, блин. Такой басистый голос, очень красивый. Тоже большой привет ему от нас, от Дирс. Aldırman alkanlarda sensiz ağırdan Umudamın bilişip aldım odumdan Canım ol sende gelmesi kötüp жүрмесін Жас жүрегіме құмар қып жазылмадыңды Жетейін десем жете алмай жүрген жоқтыңнан Сүйкімдердің Он пел также Муслима Магомаева. Вообще Муслима Магомаева не каждый может петь. То, что вы решаете спеть Муслима Магомаева, вы и вот он, это большое достоинство ваше. Муслима Магомаева на самом деле тяжело петь. Там же какая-то энергетика даже должна присутствовать, кроме как голоса, да? Да, там получается, да, надо вникнуть в вот эту атмосферу, да. И никак прям как Муслим Магомаев, наверное, не надо, да, там копировать, но по-своему тоже можно спеть. Так, я сейчас вот ищу, как его зовут. Вот еще я бы хотела бы отметить, очень всем нам нравится, вы знаете прекрасно, да, она участвовала в американских конкурсах. Наша девушка Алты, красивая. да? Салматы, да, ей 15 лет всего лишь было, когда она участвовала в конкурсе. А,
Тулешева, Данеля Тулешева. Эля Тулешева. Она А, молодец, молодец. да. Данеля Тулешева. Что-то ее тоже не видно, о ней ничего не слышно, хотя Да, ей предлагали петь в Лас-Вегасе. Но вот что-то так и не организовался этот конкурс или что-то произошло. Так она и не смогла в Лас-Вегасе петь. но у нее классный голос вообще. Она вот с детства, да, занималась вокалом. Я тоже за ней следил, да, как бы смотрел ее вот выступление. Но когда в Америке она выступала, вообще классно было. Я вообще сидел и смотрел, очень рад. Она молодец, вообще умница. Она сейчас уже, когда повзрослеет, вообще она мега-вокалисткой будет. Ну-ка, я как так думаю. Украинский конкурс и те, кто был в жюри конкурса, они утверждают, что у нее голос от природы. У всех голос от природы, но у нее какой-то такой специфический голос от природы, что это на самом деле так. Ну, я так думаю, да. Если от природы, тогда она развивалась, и плюс ей вот удалось, что она вот это доказала и показала, что по своему голосу. Дорогой Куаныш, мы хотим пожелать вам всего самого наилучшего, чтобы ваше творческое развитие, оно шло только в гору. Ни в коем Спасибо случае огромное. не останавливайтесь в своем развитии, ни в коем случае. Мы будем следить за вашим творчеством, вот мы обещаем. И каждый раз я буду вызывать вас на интервью и спрашивать: Куаныш, почему вы остановились, почему вы не идете в своем творческом развитии? Я вам обещаю это. Хорошо, спасибо огромное. Хотя, конечно, полусерьезно, но на самом деле мы желаем вам всего самого наилучшего. Вашей семье мы желаем, вашей семье мы желаем тоже процветания, потому что у вас растут дети, пусть они выбирают ту среду, в которой хотят развиваться, здоровья крепкого всем, счастья. Вот. Спасибо. Все, дорогой Куаныш, до свидания. Скажите нам тоже что-нибудь, пожелайте нам всем. Ну, я тоже вам желаю всего наилучшего, здоровья, счастья, благополучия, да. И самое главное, не болеть, быть красивой, обаятельной, никогда не стареть. Берегите себя. Я тоже уважаю, ценю. Ну, надеюсь, дай бог, все получится, и выйду на большую сцену, и встречусь с вами. Но это большая честь, что вы мне позвонили и сказали, что будет видеозвонок и разговор. Это вообще, ну, как бы Пожелайте. большое... Всего хорошего пожелаю. И самое главное, от чистого сердца желаю, чтобы вы не болели все, и все были здоровыми, да. И вот поэтому после вот этой ситуации, да, после ковида, это у всех, да, сейчас очень тяжело. Поэтому самое первое – это здоровье, и дальше уже можно двигаться и как бы продвигаться и жить счастливо и благополучно. Пожелайте, Вот. пожалуйста, на казахском. Всем очень нравится казахский язык, и все его учат. Құрметті Америка халқына көп рахмет айтамын. Осындай эфирға шақырып отырсыздар. Көптен көп рахмет. Енді ең бастысы сіздерге денсаулық тілеймін, амандық тілеймін, бастарыңыз аман болсын. Америка халқына көптен көп жалынды сәлем айтамын. Сондықтан ауырмаңыздар. Енді көптеген халықтарда өте қайғылы оқиғалар болды ковидқа байланысты. Сондықтан біраз халық өте өзіне жақын жандарынан айырылды. Өте жаман кезеңдер болды. Сол кезеңдер болмай қойсын, ол кезеңдер қайтып келмей қойсын дейміз. Сондықтан өздеріңізді күтіңіздер, әдемі болып жүріңіздер, позитивті өмір көп болсын. Енді мен өз атымнан шын жүректен сіздерге бақыт тілеймін. Ашық аспан, қажымас қайрат тілеймін. Сау болыңыз, Қуаныш. Сау болыңыздар. Бұйыртса, жаңалықтармен бөлісеміз. Қуанышты жаңалықтар көп болсын. Сау болыңыздар. Сау болыңыз.
махаббаттан кеудемде шоқ, ал сенде жылулық жоқ, сөздерің оқ. Жаным ау не істесең де қабылдадым, қарасам жүрегімнің сау жері жоқ. Мен сені негіздеймін шарқырып шағаладай, ойнадым тағдырыммен, ойланшы болам олай. Жүрекке жара салдым, сезімді бағаламай. Мен сені ұмыта салайыншы, жүректі жараламай. Тұрмыс біз келгенше де сәт келесі, мен және өткен күннің тәттелесі. Келмеп пе қараңдаршы жағалаудан, мен іздеп бақытымның ақ кемесі. Мен сені негіздеймін шарқырып шағаладай, ойнадың тағдырыммен, ойланшы болам олай. Жүрекке жара салдым, сезімді бағаламай. Мен сені ұмыта салайыншы, жүректі жараламай. Сені ұмыта салайыншы, жүректі жараламай. Мастайдым махаббаттан кеудемде шоқ, ал сенде жылулық жоқ, жылулық жоқ.